Теплоход уклонился от 5 из них, но 2 попали в нос с разных бортов. Сванетия затонула через 18 минут. Погибли 753 человека. Черноморский флот невозвратно терял транспортные корабли. В 1941 году немцы потопили 23 и повредили 26 судов. Эффективность ударов росла с пугающей быстротой. От атак одиночными самолетами немцы перешли к атакам группами.